Личка. Очередная премьера песни. И вы знаете, на чьи слова? Ну-ка догадайся с первого раза, Лиля. Ну, я тоже. Папа Лии Черняковой. Если дважды войдешь в эту речь, ты останешься в ней. От корней до болотных огней, до скончания дней, от до дрожания тени, в молитвенной пляске затмений, под прищуром прощи, до базарного свиста камней. Если врежешься в речь, словно врач, вскрывши рану, как враг, от пуховых перин, перебравшийся к треску ребра, если звон серебра променял на змеиную кожу той улыбки, с которой уже не дожить до утра. Если в речь словно в раж, словно в рай, словно в страх немоты, с каждой цыпочкой буквочки, переходящей на «ты». Не цепляться за голую суть, захлебнувшись звучанием, и дознаться до сна, до отчаяния истин простых. Если дважды войдешь, если речь в твои вступит права, как трава, пробивая бездонье рта или рва, на безумном ветру не соврать, не сорвать даже вздоха, то, в чьем яблочном омуте золото глаз воровать.